И снова о пенсии. Президент России Владимир Путин в своем недавнем обращении к россиянам объявил о дополнительном изменении условий пенсионной реформы. Следует отметить, что глава государства смягчил внесенную правительством версию, в частности, сокращение срока выхода на пенсию для женщин, сохранение всех региональных льгот. Что думают о внесенных корректировках сами пожилые люди, которые пока не спешат уходить на заслуженный отдых, расскажет Зелимхан Калоев. Продолжительность жизни в стране с каждым годом повышается. В прошлом году она достигла более 70 лет. На Кавказе этот возраст значительно выше. Ожидается, что эта отметка превысит в 30-м году 80 лет. Причем пожилые люди и сами не торопятся на заслуженный отдых. Они по-прежнему полны сил и энергии. Как, например, Руслан Латыров. По паспорту ему 63, но в душе 45, а то и меньше. Именно так он объясняет, почему до сих пор не ушел на пенсию. Проверка оборудования и снятие показаний со счетчика. Будни оператора по расчетам с потребителями начинается с уже привычного обхода абонентов. Каждодневный труд для него больше, чем просто профессия. Это возможность чувствовать себя нужным и приносить пользу обществу. Понравилась мне, работа хорошая, коллектив хороший, сплоченный для этого. Пока я на пенсию не собираюсь. А вот Антонина Петровна, педагог со стажем, свою жизнь без детей не представляет. Буквально вчера ее без того большая школьная семья пополнилась на несколько десятков малышей. В этом году она отмечает свой 40-летний юбилей педагогической деятельности. И ни на минуту не пожалела, что стала учителем. Главный залог учебы – дисциплина, говорит Антонина. Они сейчас маленькие, и мы как-то вот теряемся. Да кажется страшно. А как же их усадить? Что делать? Потом просматриваешь фотографии прошлых лет, смотришь, думаешь, эти тоже были такими же маленькими, но мы же справились. И как быстро прошло время, что они выросли. И глядя на них на линейке, радуйся их успехам. И уверены, что и с этими детьми у нас будет все прекрасно. Накануне в своем обращении к россиянам Владимир Путин объявил об изменении условий пенсионного законодательства. Он подчеркнул, что в нашей стране отношение к женщинам особое, бережное. Мы понимаем, что они не только трудятся по основному месту работы. На них, как правило, весь дом. Забота о семье, воспитание детей, хлопоты о внуках. Пенсионный возраст для женщин не должен повышаться больше, чем для мужчин. Поэтому считаю необходимым уменьшить предлагаемое законопроектом повышение пенсионного возраста для женщин с 8 до 5 лет. Именно их коснулись поправки в большей степени. Многодетным матерям президент предложил уходить на пенсию раньше остальных. Также для граждан, которые достигли пенсионного возраста, по старому законодательству в ближайшие 2 года намерены установить особую льготу – право оформить пенсию на 6 месяцев раньше нового срока. Прежде всего, я, конечно, очень довольна как женщина и за всех наших женщин, что все-таки вот это 3 года, которые на 8 лет сразу увеличивался пенсионный возраст женщин, и на 5 лет мужчин, он как бы уравнен, и женщины 3 года получили, так сказать, себе в запас, они могут раньше на 3 года выходить на пенсию. Это раз. Второе, мне очень приятно, что многодетные мамы тоже получили льготную возможность выходить на пенсию. И здесь в данном случае продемонстрирована государственная политика поддержки семьи, и женщин и детей. Сегодня в России работают 30% людей пенсионного возраста. Многие не готовы отказаться от привычного образа жизни. Тем более, когда есть желание и силы трудиться. В Ингушетии, по статистике, из более чем 100 тысяч пенсионеров, 20 тысяч до сих пор не сдали трудовую книжку. Не готовы отпускать опытных специалистов и работодатели. Ведь главный плюс людей пожилого возраста – бесценный опыт, которого нет у молодых коллег. Это стало одной из множества причин, по которым в Госдуме и было принято решение о повышении пенсионного возраста у мужчин и женщин. Другая причина – изменения в законодательстве будут способствовать росту пенсии. Зелимхан Калоев, Рахман Цуров, Новости 24.